11 жовтня виповнюється 100 днів, як Андрій Фісак займає посаду виконуючого обов'язки міського голови. З цієї нагоди відомий нікопольський журналіст Едуард Слабких провів ексклюзивне інтерв'ю. Що за цей час встиг зробити в місті Андрій Фісак? Про його досягнення та невдачі, найгостріші робочі моменти та особисте життя. Дивіться в першому блоці інтерв'ю. Просто зараз. Здравствуйте, Андрій Петрович. Добрий день. Мне вряд ли стоит вас представлять нашим телезрителям. Вы хорошо знакомы, наверное, каждому, следящему за политикой и событиями в городе Никопольчанину. Вы сам коренной никопольчанин, но одновременно и знакомец столицы, человек, прошедший горнила государственного комитета предпринимательства, человек, создавший свой бизнес, человек, пришедший, наверное, лет 15, если не больше. 12. 12 лет в никопольский политикум ну и не просто представитель, так сказать, истеблишмента нашего политического, но и, и, наверное, как принято теперь говорить, первое лицо города Никополя. С марта этого года где-то в Никополе образовался некий такой информационный вакуум вокруг власти, которая все время не избавится никак от приставки исполняющей обязанности, то есть временной власти, да? ну и вокруг вас, в общем-то, как персоны, которые сейчас руководят городом. Вот. Поэтому наша задача с вами в нашей беседе, этот информационный вакуум, несколько э, снизить и развеять. Но, наверное, начну с того, что стали вы, э, исполняющие обязанности городского головы, в очень непростой для города период. И некоторые, ну, будем откровенны, считали вас камикадзе. Но как человек в здоровом уме, и трезвой памяти может в такое непростое для страны время идти руководить городом с, в общем -то, с его большими бюджетными коммунальными проблемами. Но все-таки хочется спросить, зачем вы решились на такую должность вот в этой ситуации? Ну, я хотел бы сказать, что в первую очередь я человек команды, поэтому как бы в любом случае, когда прошли выборы президента, я был доверенным лицом кандидата в то время президента Петра Алексеевича Порошенко. Петр Алексеевич стал президентом. Соответственно, как бы пошло переформатирование на многих уровнях государственных и в том числе на местном уровне. Мы достаточно долго думали над тем, что все-таки сделать, какие изменения должны проходить в городе, и видя то, что после того, как мы сняли бывшего руководителя города, к сожалению, изменений практически никаких не происходило. То есть оставалась старая команда. К сожалению, в городе никакого улучшения не было. Поэтому мои коллеги, депутаты городского совета вместе со мной приняли решение о том, что необходимо изменение власти. И в данном случае я согласился. Почему согласился? Да, действительно, очень многие говорили мне о том, что я камикадзе. Говорили о том, что реально... Ты будешь терять свой рейтинг, подожди будущих выборов. Но время не стоит на месте. Город реально находился в очень плохом состоянии. Мы все помним о том, что на тот период времени уже порядка двух месяцев компании обслуживающие не работали. На тот период времени у нас были проблемы с мусором. А в тот период времени город действительно находился в очень плохой ситуации. Поэтому э, мной было принято решение, я согласился на то, чтобы стать секретарем э, городского совета и исполняющим обязанности. Я прекрасно понимал всю ответственность того, что происходило. А, я не один год стремился стать городским головой. И это был действительно а, наверное, шанс доказать всем, что я есть самостоятельное лицо. Я есть человек, который может изменить ситуацию в городе. И поэтому было принято решение. Знаете, есть в Библии такое выражение, что а, нам дается столько испытаний, сколько мы можем выдержать. Поэтому я думаю, что в данном случае, и надеюсь, и я уверен в этом, что мы сможем изменить ситуацию в городе и сможем навести порядок. Поэтому было такое решение принято. То есть э, ваше решение пойти э, во власть э, в городе было сознательным, выстроенным, Или все же это был соблазн? Потому что, вот говорят, всякая власть это соблазн, и всякая власть что делает, развращает. Э, развращает, абсолютно верно. Знаете, я думаю, что это было сознательно. В первую очередь сознательно, потому что э, после победы э, президента Порошенко... У меня было достаточно много интересных предложений, в том числе и в Запорожской области, и в Киеве. Но я человек слова. И в данном случае я не мог бросить ту команду тех людей, которые поверили мне. Поэтому для меня было, ну, я принял решение окончательно согласиться с тем, чтобы идти исполняющим обязанности, ну и показать, конечно же, работу. Да, это был действительно достаточно сложный шаг. Впереди были сегодня идут и выборы Верховную Раду Украины. Многие прогнозировали о том и говорили, что ФИСАК будет идти э, кандидатом по нашему округу от э, президентской партии. Многие говорили, что это несерьезно. Но в данном случае я как бы принял для себя решение. Я здесь. Я исполняю обязанности городского головы, и, соответственно, моя основная задача – это наведение порядка в городе. Соответственно, вы исключаете возможность ухода с этого поста досрочно и участия вас в парламентских Однозначно. Так, вы будете работать однозначно, на город? Конечно. Однозначно. И я благодарен в том числе и областной администрации, Днепропетровской областной администрации. Мы достаточно неплохо нашли контакты, хорошее понимание между областной администрации и городской властью. Они реально пытаются помогать нам в тех силах, что они могут. И на данных выборах задачи, которые раньше ставились, админ, ресурс и так далее, такого нет. То есть мы будем... Заниматься тем, чем мы должны заниматься, городскими проблемами. То есть не будут вам спускать проценты, которые нет, необходимо обеспечить нет. при голосовании за ту или иную партию? Нет, этого нет. Достаточно спокойное понимание ситуации. То есть выборы должны пройти честно и прозрачно. Работать на кого-либо из кандидатов мы не будем. Ну, внушает оптимизм, что у вас достигнуто взаимопонимание с областной властью. А как в этом смысле с местными представителями местного промышленного комплекса и крупного бизнеса. Ну, у нас понимание было и до того, как я стал исполняющим обязанности. У нас прекрасные отношения и с Владимиром Семеновичем Куциным, и с представителями трубных площадок, Александром Сакчем Фельманом, и с другими крупными промышленными предприятиями. То есть есть понимание, я постоянно с ними на связи. Мы постоянно обсуждаем какие-то проблемы, которые существуют в городе, и они реально помогают сегодня. Я почему спросил об этом? Потому что как раз отсутствие такого взаимопонимания было бичом в работе вашего предшественника. Я считаю, что городской голова – это топ-менеджер. Это человек, который не должен быть хозяином, ну, хозяином, даже барином, наверное, сказать так как это было раньше у нас, а человек, который реально нанят городской громадой для того, чтобы решать проблемы города. И, наверное, правильно, если ты идешь к тем людям, которые реально могут помочь городу. Реально сегодня есть крупные предприятия, которые могут помочь городу. И здесь как раз городской глава должен спустить как бы, шапку и пойти к ним, и на равных разговаривать и просить, в том числе, когда это нужно, о помощи. Мне приходится общаться с достаточно большим количеством никопольчан, и доводилось слышать такое мнение. Вот может быть, может ли человек с таким большим достатком, ну, может быть, небольшим серьезным mm -hmm. достатком, как у вас, понять проблемы э, простых и в целом э, не очень-то зажиточных э, горожан? В свое время, когда я работал в государственном комитете по регуляторной политике и предпринимательству, Пройдя определенную уже школу, я понял одно: бедный чиновник очень дорого обходится государству. То есть, вот в этой фразе я, наверное, пони, вы должны понять, что на самом деле сегодня происходит. Когда, извините, есть чиновник, который получает минимальную заработную плату, когда он думает не о том что на работе, чтобы заниматься проблемами того направления, которое является его думает о том, как накормить семью, как там, приобрести какие-то лекарства, если в случае необходимости, он начинает думать о том, где взять деньги. И реально начинается коррупционная схема. То есть человек в первую очередь должен, чиновник должен быть обеспечен, когда он будет думать о том, что необходимо работать на благо города, а не искать коррупционные схемы для того, чтобы обеспечить свой достаток. Ну, раз уж вы коснулись темы коррупции, то мы прекрасно понимаем, что это, наверное, болезнь неизлечимая для Украины. В Грузии почему-то ее как-то сумели вылечить, у нас пока терапия проходит безуспешно. Вот как вы считаете, можно ли, если не побороть, то хотя бы свернуть ей шею в Никополе каким-то образом? Мое мнение, в Никополе свернуть ей шею без решения это на общегосударственном уровне практически невозможно. То есть вы должны понимать, что в первую очередь, и есть такая пословица, рыба гниет с головы. Соответственно, пока мы не решим действительно правильные решения на уровне государства, и я считаю, что изменения те, которые происходят сегодня в неочередные выборы в Верховную Раду. Я надеюсь на то, что все-таки придет реально работающий парламент, который будет думать не о том, как защитить свой бизнес или же пролоббировать свои интересы, а реально начать работать на благо Украины, то, соответственно, исходя из этого и начнется движение по всей Украине. Только в этом случае мы можем изменить ситуацию. К сожалению, один в поле не воин. Я приведу самый простой, банальный э, пример, и э, я считаю, что это, наверное, даже на общегосударственном уровне должно решаться. Э, вот мы сегодня заключаем договора, прямые договора на ремонтные работы по э, ОСББ, по ремонту крыш, самое простое. Я, как бывший предприниматель или как собственник, э, сделал бы эти работы у себя в два раза дешевле. То есть, к сожалению, э, те сметы и каким образом они делаются. Они дают возможность коррупционной схемы. То есть это нужно решать именно на уровне общего государства. Мы смотрим, смета, все нормально, никаких проблем, подкопаться нечего. Но реально вот эту работу можно сделать практически в два раза меньше, в два раза дешевле. Вот здесь и возникает коррупционная схема. Вы говорите о сметах, которые принимались прежним руководством или которые предлагаются с ним. Вы знаете, на сегодняшний момент тоже идут сметы. Они общегосударственные. И их проверяем, все нормально. Они проверяются. Понятно, где-то умень... есть реальная возможность, и мы говорим, уменьшение, но подкопаться практически невозможно. То есть только на уровне того, что, ребята, мы считаем, что это дорого, вы должны снизить цену. Вот только таким образом пытаемся бороться с этим.